выходу в ринг готовится первая пара боксеров. Макаров Илья, Воины, Храпов Денис. Боксер. Влад, давай раз. Стоит, работает. Руки. Ближе, руки выше. Справа встречай. Ты справа через руку. Через руку попробуй. Да, через руку. Делай. Дёрни лево. Слишком долго бьешь! Он опустит, стоит. Еще. Ему раскачивай. Стоит маятник сделай. Маятник стоит. Проваливаешься, маятник сделай. Вот хорошо попал. Корпус. Ему сзади. Стоит, давай, заканчивай. Стоит, все, заканчивай, давай. Все! Все! Отлично! Давай. Все! Все, молодец! А в этом бою объявляется боевая ничья.